большая любительница, и меня долгие годы, практически всю жизнь, ну, как я хожу по театрам, мучает проблема. Сухой воздух, у меня чувствительная слизистая, начинается мучительный кашель. Предугадать невозможно, вылечить невозможно, прекратить тоже невозможно. Я за свою жизнь высосала леденцов тонну. Лечилась и так, и сяк, и по-разному, но приступ снять невозможно. Это значит, или уходишь из зала, или пытаешься сдержаться. Красная, бордовая, слезы в 3 ручья – это мучительно, если кто это знает. Вот. И вот первый акт сижу, все нормально. Во втором акте, ближе к концу, внезапно начинается кашель. При том, что и первый акт у меня леденец от кашля во рту, и второй акт, он тоже во рту. Ну, приступ начался. Я пытаюсь сдержаться, слезы, я бордовая, просто умираю. Вдруг мне соседка говорит: возьмите леденец и положите под язык. Ну, мне часто предлагают соседи, ну, потому что слушать это ж невыносимо, когда музыка звучит, а кто-то там кашляет. Я обычно не спою и беру, ну, не всегда принимаю, потому что у меня во рту обычно есть что-то. Но тут я взяла этот леденец, положила под язык, и вдруг мой приступ внезапно прекратился. Я просто не верила, что такое может быть. И после окончания спектакля спросила вот у Саиды, что же это было такое. И, ну, она мне рассказала, что вот есть такие леденцы. Я первый раз и мало что знаю об этой продукции, но вот этот эффект, он меня, конечно, просто поразил. А что далее, я даже не знаю. Я дала ей дроу попробовать. Просто вот было для меня удивительно, во-первых, что она не спросила, что это, просто взяла, сразу положила под язык. Да. Оказывается, что очень много леденцов пробовала и получилось, что не получала тот самый результат. И вы знаете, я сидела рядом, первые 10 минут я наблюдала, ни разу не кашлянула. А потом я про нее забыла и начала снова смотреть очень внимательно оперу. И первое, что было, как только закончилось, она меня по руке говорит, что это было. Это был самый крутой вопрос. Вы знаете, вот легко действительно дать попробовать в самый нужный момент. Если понравилось это видео, ставим лайки, делимся в соцсетях, подписываемся и не забываем поставить колокольчик для того, чтобы не пропустить новых видеороликов.